Всем привет, подписчики! Всем известна проблема, каждый, наверное, встречался с ней, когда едешь на скорости 80, так, 90-100, идет биение руля, вибрация такая идет. Вот, у меня эта проблема появилась, и недавно съездил на балансировку колес передних, отбалансировали одно, левое, оно маленько кривоватое, ну так сойдет. А правый вообще был кривой, прям вообще жесть. Обувь прям мощно. И что вы думаете, когда я менял рулевую вот эту тягу, нашел то, что один наконечник разбитый как раз с той стороны, где находится это колесо кривое. То есть оно мне раздолбало этот один наконечник. Вот. И после балансировки я поехал, в принципе, ничего не изменилось, даже стало еще хуже. Руль как бил, так и бьет, еще на более меньшей скорости. И плюс появился опять стук подвески, непонятно какой, вроде едешь, все нормально, начинаешь переваливаться через какие-то кочки, идет такой железный стук. Сейчас я посмотрю подробнее, проверю все узлы и попробуем раздать, навалить по трассе, попробовать, как будет бить руль или нет. Если что там потянуть надо, я думаю, может опорник какой-нибудь то стучит. И если что, заедем в шиномонтаж и поменяем колесо задом наперед по левой стороне. По правой мы уже так сделали, поменяли заднее, поставили на переднее, потому что оно было нормальное. Мы его отбалансировали, вперед поставили назад. Вот. Ну что, смотрим подвеску и выдвигаемся. Ну что, проверяем опорник на стук, кладем руку на него и давим. Никакого стука не происходит. Смотрим с той стороны. Стука тоже никакого нет. Но прикол в чем? Биение руля было вчера, позавчера, все эти дни. Сегодня с утра взял машину и, как назло, все прекратилось. Но я думаю, это ненадолго, потому что машина такая хитрожопая. Она сама ломается и сама может починиться. Вот недавно у меня прям на днях отказал замок задней двери. Он закрывать закрывал, но не открывал. Денек он у меня такой фигней занимался. Потом на следующий день стало все нормально. То есть для этой машины поломка и самовольная починка это нормально. Ну сейчас лезем в яму и смотрим подвеску. Погнали в яму. Не, надо переодеться. Прям вообще жесть. Не зазойский, чтобы сломать, блядь, кулак. Блядь, копытный. Ага. Вот он, сука. Да нет, нихуя. Вот так вот, блядь. В общем, что у нас тут? Вот эта фигня стучит. Это у нас косточка, стабилизатор перечной устойчивости. Чё?
люфт редуктора небольшой. Что, шаровый что ли? Что, в натуре что ли? Подлезть как. Ну, шаровый вроде нормально. Вот этот вот тоже уволился. Тоже стучит. Он меня больше интересует по левой стороне, чем по правой. Так. Так, в принципе, по подвеске ничего такого это нету. Стабилизаторы, значит, стучат. Вот, и один наконечник. Почему тогда колесо бьет? Я не понимаю. Возможно, оно кривое. Его нужно поменять. Скорость надо снимать? Не надо. Ух, ёпта. Ну чё? Порезче. Что это? Да? А что это за нахуй такое? Тут вообще жесть нахуй. Ну-ка еще. А? Еще. Ёбаный в рот. А что за звуки такие страшные? Я вообще не понимаю, что происходит. Ну-ка еще. Она прям прыгает нахуй. Бля. Ну, медленно есть вот прям. Это что, редуктор, что ли, получается, это? Уволился нахуй. Или что? Тут вообще, короче, прям, ну это... Короче, крутишь вот эту вот фигню, там эта рейка, она надо... Ну, короче, об железо, да, бьет? Ничего она не бьет, ну. Может, ее потянуть надо. Попробуй. Ну, в общем, сами себе. Я не знаю, она ходит как бы вроде в шаровой, сама это, стук идет. Ну и одновременно кажется, как будто весь вот этот вот редуктор, он прям ходит, я не знаю. Сейчас попробуем потянуть, потому что это, недавно меняли. И это, я в шоке, короче, я не знаю. У меня слов нет. Это, короче, пацаны, вот сейчас, погодите. Вот, кому интересно вообще расходы на эту машину, я все начал с этого года записывать себе на бумажку. И вот сейчас я зачитаю. Вот такая бумажка у нас. В общем, расходы за 17 год. Тут у меня я разделил по двигателю, по расходникам. В общем, по движку практически нет ничего. Там 1600 расходники, 2600, рулевая 1200 и балансировка 360 рублей. Короче, вот у меня такой итог получился. А с 1 января по 21 марта потрачено на запчасти и расходники 5760 рублей. Вот. По бензину вот это вот, кому интересно расход, вот, с 1 января по 11 февраля 7474. Вот, 12 раз заправлялся, 192 литра искатал. Потом с 20 февраля по 21 марта 10668. Всего было искатом денег. 3500 мне давали, то есть я довозил людей. Вот. Своих было потрачено 7100. 274 литра заправил. В принципе, как и в январе,
это, ну, короче, 31, за 31 день 10 штук. Да, просто на бензин ушло. Просто вы вдумайтесь, 10 штук. Итого, получается, на бензин ушло с января по 21 марта 18 штук 142, из которых 14,5 я вложил своих денег. То есть вот, смотрите, пацаны, ну это, я не знаю, я постоянно ездю, динамично, жму педальку. В принципе, можно укладываться, я не знаю, там, ну, в 1000 в неделю, это вообще диву прям, я не знаю. Но это уже переборы. Я думал то, что в январе у меня так много вышло, потому что у меня не работал этот термостат, я постоянно ее держал заведенный, как бы это, потому что она и так не грелась нифига, а тут еще глушить приходилось. Но потом-то я это все починил. Почему у меня еще больше стало, я не знаю. Вроде зима-то уже закончилась, вот только сегодня снег выпал, не знаю. Блин. Короче, я вот в шоке. Ну, в принципе, это, возможно, у меня так и всегда было, просто я никаких учетов не вел. А сейчас начал вести учет, и немного я, короче, в шоке. Вот смотрите сами, это, вот по запчастям пока что это вот 5700, это еще вообще ничего не происходило. То есть я ничего практически тут не менял. По сравнению с прошлым годом, то что там около 25 только на подвеску ушло, 30-ка еще на пороге на эти. С редуктором придется разбираться. Вообще, не слушайте никого. Вот, если для понтов эту машину брать, я не знаю, ну, смысл понтоваться на ней. Она, во-первых, у нее внешний вид уже все, он выжил. Он свое прожил, он уже, ну, он имеет вид. Но данная модель вид особо такого не имеет. Ее нужно красить, все дела, чтобы она была в достойном состоянии. А так брать вот такое же корыто убитое, понтоваться нет смысла на нем. Просто получать удовольствие от ускорения от этого постоянного. Ну это да, вот только чисто для этого. Если хотите нормально выглядеть, и тогда лучше 39-ку брать. Или семерку Бэху. 38-ю. Вот что, вот бампер раздолбал опять. Вот я прям знал то, что так будет. Вот прям вот чувствовал. Можно было, в принципе, его и не ставить. Где тут? Головка на 17, пошли подтягивать. Ляжу. Сейчас все ебало будет в масле нахуй. Вообще на машину, вот она зимой ездит вообще без проблем. Вот вообще ничего не ломается практически. Только вот этой зимой там термостат я поменял. А так вот, как только лето начинается, сразу, короче, дворники начинают моросить. Какая-то борода с подвеской постоянно происходит. Что-то чинить приходится. То есть, если Где у вас... там вообще что подтягиваешь? Да вот этот вот шарнир. Если у вас есть свободное время, у вас нет семьи, вам нехер делать в натуре, вот тогда можно такую машину брать. А так, если вы фанат, то 100% возьмете неушатанный экземпляр в хорошем достойном состоянии, но он будет стоить очень дорого. А так вот такую брать можно, только если у вас, если вы молодой пацан, чисто для опыта. Сука, отдай ключ нахуй. Бля, вот это пиздец. Да это редуктор люфтит, как прям по любасу отличает. Уже некуда затягивать, уже я уже затянул. Что за беспредел вообще происходит? Так, сейчас еще там чуть-чуть
Головка на 17. Мать ее, иди. Сука. Ну, вроде подтягивается. Пацаны, вы не подумайте, я тут не плачу, что там какие-то расходы большие. Мне вообще по барабану. У меня семьи нету, я работаю. Мне это все нравится, я от этого получаю удовольствие. Просто иногда эта машина такую херь выдает. Вроде все сделала, а все равно что-то и не так. Это я вам пытаюсь донести. Чтобы вы знали, с чем связываетесь. Ну что, пойди попробуй. Вот, смотрите. Тут, блядь, это пиздец какой-то. Ну, помедленнее. Вообще у меня была такая проблема зимой. Когда прям мороз, прям вообще мороз жесткий. И руль поворачиваешь, он прям это, закусывает. Вот именно в мороз. А если это, прям попробуй выкрутить в какую-нибудь сторону. Потом обратно. Не, это походу, это редуктор, это вообще вилл. В общем, вот такая фигня. Если из вас есть эксперт, кто-то сталкивался с этой проблемой, можете это, скажите, там в комментарии напишите, что это может быть, потому что вот эта вот вся конструкция, она прям вот в этом самом редукторе, вот по-любому. Я просто не сталкивался с этим, я еще не знаю. Но походу я уже скоро узнаю. И стоит ли дальше так ездить или срочно менять, я даже не знаю, какие могут быть последствия. А, нет, в чем может быть проблема и какие могут быть последствия. Ну что, мы поехали, попробуем поменять колесо сзаду наперед местами. Попробуем навалить. Надеюсь, это фигня вся из-за того, что оно кривое. И если это все не помогает, значит 100% из-за этого редуктора. Потому что, я не знаю, там помаленьку, потихоньку люфтит все. Один наконечник, это два стабилизатора, но они в принципе это только гремят, от них толку нет никакого. Вот. Испачкал куртку, естественно. По-другому никак. Еще проблема одна возникла. Я когда бензонасос чистил, я его слишком высоко задрал. Не делайте так. Потому что бензин еще дофига, она уже в гору едешь, и ей не хватает. Она глохнуть начинает. Ну, в принципе, с моим датчиком уровня топлива это нормально. Потому что он то не работает, то не показывает, а когда бензин заканчивается, он начинает на подъеме глохнуть, это знак того, что пора заправляться. То есть, в принципе, я доволен, ничего не надо менять. Ну что, погнали ездить? Вот у нас такие дороги в гараже. Сейчас будет весело. О, уже днище чертит. Я уже глушак 2 раза снес по такой дороге. Но она идет уверенно. Зимой, правда, это застреет. Но это все от резины зависит. Она, в принципе, машина такая хорошо проходит препятствия. Вот опять этот стук идет бешеный. Но это косточки гремят, это уже 100%. Правая косточка, верхний шарнир. Левая косточка, нижний шарнир. Но мне их уже, в принципе, надо было поменять прошлой осенью.
Вот. Надо было. Потому что лучше сразу поменять. Потому что если не менять, в принципе ничего страшного не будет, а может вообще отвалиться, вылететь этот шарнир. Некоторые так ездят. Но проблема в том, что раздолбается посадочное место и придется там наваривать эти ушки по новой. И вообще, если у вас слишком часто раздалбываются эти косточки, посмотрите, в каком состоянии посадочное место. Возможно, это из-за него все. Вот такие дороги у нас. Жесткие. Понятно, почему подвеска не живет. Вот прямо в ногу бьет, вот прям бьет в ногу. Вот это вот. Я не знаю. В общем, надо это на яме это все не посмотришь, то что скрыто. Лучше на подъемник заехать, она будет на весу, и там вот эти вот все люфты, все вот это покажется. Заедем к пацанам в сервис, они уже меня не любят. Все, пока. Вот этот вот звук. Подрыв вообще нормально. Что-то там летает уже. Летает инструмент. Бензина, правда, уже мало. Кто был? Это. На Ниссане катаются с термостатом. Нет. Бьет руль все равно. Сейчас найдем шиномонтаж. В принципе, можно самому поменять, но у меня домкрат, он это потерпевший. У него колесо уже одно отваливается. Его один раз придавило машину. Хорош. Вот 500 рублей, да? Заправляюсь. Это где-то у нас получается около 14-15 литров, где-то 13, по-моему, так. Проезжаешь около сотки, все, бензина уже мало. Но это потому, что у меня насос поднятый. Вот это звук. Не знаю, на камеру слышно будет или нет. У нас выходной сегодня. Какой сегодня число? Я хуй его знаю. 24, наверное. 24 число. Может, на Целину заехать? Погохуй. А, Короленко что? Да. Можно. Они нормально. Там БМВшники. Я даже не бензин не взял. Вторая пошла. Не, идет. Бензин заканчивается. И едет уже. Надо. Ты вот про этих что? На Миша? О, прям. О, прям, о, пошло дело, успокойся. Мне надо развернуться. В общем, сейчас поменяем колеса.
Видно там? Да видно. Ну что, мы поменяли, сейчас попробуем. А будет заправиться еще сегодня. Видно там что, нет? Кого, тебе или машину? Машина там есть? Нет. Лежит. Что, погнали? Бензин закончился. Такая же хуйня, да? Вообще ничего не изменилось. Я, короче, не знаю. Вот что вот не так? Может, в натуре это из-за редуктора? Опять такая же фигня. Все то же самое. Либо у меня и второе колесо такое же, либо я не знаю, либо это редуктор. В общем, что, есть один сервис у нас. Тут там работает мужичок один, и у него 39-ка. Я к нему как-то ездил, он говорил то, что у него этих 34-ок было дофига. И он там все знает про них. Надо будет к нему скататься и пускай посмотрит этот редуктор. Потому что у меня больше нет этих. Либо менять, либо еще что. Всем спасибо за просмотр. Будем дальше бороться с этой проблемой. Буду снимать, показывать, что как происходит. Всем удачи, всем пока.